Всем привет, ребятки. Ну что, я на реке, блин, целую неделю, ребят, никуда не выезжал. То переезды, то заезды, то, блин, перегоны. В общем, не до рыбалки было дело, так соскучился. Да и вообще охота уже была на реку. Погода стоит, погода шикарная. Сегодня, в принципе, даже не планировал выезжать, так как были дела. Думал, не успею, наверное, все до обеда решить. В Оконцове получилось все порешать до обеда, и в Оконцове позакидался. В принципе, все собрано, там на рюкзаках постоянка. В общем, заправился и поскакал. Вода подупала, ребята. Очень планово подупала так. В крайний раз, когда я ходил именно сюда, не то еще было. Сейчас все коряги, смотрю, скрылись, стоят, торчат. Прям вообще 2 раза ударился, 1 раз поймал меляк. Ну, понятно, когда со временем часто начинаешь ходить куда-то в одну точку, то уже немножко понимаешь, как ходить. А тут прям, ну, порядком на сантиметров 30 вода упала. Ребят, я на галечке, на своей любимой. Кто понял, тот понял, скорее всего, сразу же. Вот крайний раз я сидел, вот у меня стульчик вот стоял вот там. Вот еще даже отметины есть от моего стула. Вот. Ну и вот смотрите, ребят, насколько упала вода. Ну и понятно, люди здесь были. И люди приезжали. Ну и вот опять начинается блядство. По-другому я никак не скажу. Банки, бутылки, пачки прикормки. Все это опять начинается. Вроде вот и костерок есть. Вот опять бондюэль. Тушенка какая-то. Прикормка, леска. Все в этом духе. Понятно, может кто-то и костер палит, но вот эти банки, вот они везде, ребята. Благо, что живая еще. Не разбитая. Ну что, сейчас, как обычно, соберем территорию. Это уже заходит, не знаю, как сказать, не в привычку, ребят. Ну, блин, я не знаю. Может, кому-то и по кайфу, когда приезжаешь, и возле тебя свалка, но может кому-то и нравится так рыбачить. А мне лично нет. Ну и опять же, место засирает, блин, вообще махово. Просто махово засирается место. Постоянно здесь вывожу пакеты. Хоть бы кто ничего не говорил, что это сжигается, банки там закапываются. Ну, ребята, у нас этим никто не занимается. Вот смотрите, вот бондюэль опять валяется. Так вот пойду сейчас, там еще одно место, вот где вот сидят ребята. Ну, пожалуйста, вот еще кукуруза. Одна кукуруза, короче. Пакеты, вот эти все дела. А вот банки, вот опять бондюэль. Короче, блин. Ничего не меняется в этой жизни. В плане вот этого мусора. Как-то так. Ладно, ребят, приехал, в общем. Народу на реке море. Вообще много. Треногисты, кто-то там на поплавок в кустах сидит. Там что-то там. Прошел от деревни 20 километров и, ну, лодок 10 я насчитал. Хотя сегодня даже не выходные. Всего лишь четверг. Выходным на реке, наверное, будет вообще народу море. Вот. Ну, посидим, ребят, что. Практика показала, что налим. Все, налим. Лещ клюет ночью строго. Посидим, покайфуем. Погода 24+. На солнце, понятно, 34. Ну, в общем, кайф, ребят, что. Давайте начнем, что, потихоньку располагаться. Погнали.
А у тебя же тоже, да, 40-очка, да? Да, 40, трехцилиндровый. Трехцилиндровый. Ну, кушает, дай боже, у меня, видишь, еще нос кривой здесь, этот, как его не выправить. То есть это сварочных работ куча нужно будет. То есть она едет, с одной стороны брызги, вот так вот очень сильно затормаживает. Ну, на глис выходит уже поменьше, но все равно, если вот так вот, если борзеть, на нем моторе дал жару, то пол-литра. Пол-литра на На километр. километр, да. Ну, если так вот, 4000 оборотов держать, то уже по приемлемый расход. Вроде лодка, казалось бы, ходка, а все равно кушает. Мотор большой, он все равно кушает, как ни крути. Ну да, Это согласен. все то, что на это самое, на водометах 0,3 литра, на этот самый, на сотку расход. Ну, что-то я слабо в это верю. Ну, пустая может быть еще совсем, то есть, если как бы без ничего. То есть, где-то как-то на хорошей реке такой, как бы. А эти моторы жрут, как прорва. А так спустился, не цеплялся нигде? Цеплялся, в один баллон зацепил, прям, ну, я ставлю, чтобы мотор подымался. Еще ходом прошли, бляха, аж лодку развернуло. Так мотор вверх, лодку развернуло. Тоже ударился. Да. То ли он лежит вдоль вот так вот, фиг его знает. Ну, короче, мотор наверх, вот так вот, ну, он не управляет лодку. Думаю, сейчас назад поеду помедленней. Да и не быстро-то ехал, там 30 может ехал. Закоряжена река сильно. Ну да. Где-то видно, а где-то балланы нет, да и все равно где-то. О, есть она. опа. Сошла. Перекинь-ка, что ли. Ну, народу на реке. А что тут? Деревня от деревни. Все друг друга знаем. Вон, ребята тоже на удочку рыбачат с сыном. Молодец. Правильно. Так, ну что, ребят, вот полянка-то сразу, да? Поинтереснее стало. Посимпатичнее. Что-то спалил, что-то собрал. Это не трудно. Увезем. Не на горбу, как говорится. Ладно, давайте начнем.
Ну вот, все готово. Монтаж связал. В принципе, у меня старая клипса, ребята, стояла. Как раз сейчас буду я полку верхнюю кормить. Бровка. И там вот такая вот интересная такая. Не знаю, но буду, наверное, скорее всего стаскивать. Все равно буду упираться в бровку. Возможно. Но в этом году тут поменялось все. Бровка не назовешь. Раньше она такая прям жесткая была. Надо было оттуда выдирать. Постоянно были зацепы. Рвал кормушки здесь. А сейчас здесь как бы так. Сегодня сбавился по весу. В прошлый раз стоял 110-ками. Сегодня попробую 90-ками. Ну, левый 80, правый 90. Если, конечно, не получится, то заменим, ничего страшного. Ставлю вертлюги застежкой. Все, 3 секунды. Кормушки вот у меня пульки. В основном как бы стою на них. Вот, и, ну, есть разные веса, конечно. Но у меня, в принципе, ребят, есть даже 120-ки. Вот такие набалдажники. Тут заехали ребята, смотрю, пилят дрова. Что-то там пила жужжит. Походу с ночевкой, походу серьезно. Заезжают с костром, со всеми делами. Так, ну ладно, что, время у нас, времечко, ребят, у нас 4:30. Потихоньку. Сегодня не спешу вообще, потому что практика показала то, что вот в прошлый раз я что-то тут старался, что-то тут прям ночью, все ночью, ребята. Плюс-минус с 11 часов начинаются поклевки, более-менее. А так все это мелочь. Ну, мы успеем закормиться, ничего страшного. Так что давайте замешаем. Сегодня у меня микс. Короче, разморозка капитальная. Все подоставал еще там с каких-то первых рыбалок. У меня там пакет какой-то был. Там. В общем, сейчас, короче, заморозочки бахнем. А раньше выбрасывал, а сейчас вот как бы стараюсь часто выезжать как бы по фидеру. Точнее, не стараюсь, а все равно получается чаще выезжать. И ну, осталось, забрал, в морозилку закинул. Тем более купили ларь большой. Ну, сейчас как бы места очень много. Раньше не было. Все равно летом какие-то заморозки, все равно ну, некуда ложить. А сейчас с этим проблем нету. И как бы с рыбалку вот что-то собрался сегодня. Думаю, блин, надо все разморозить. Вот именно это. Перемешаем сейчас и нормально будет. Там пшено, в общем, какая-то старая прикормка. Добавим свежую и погнали. В общем, все, готово, ребят. Уже надо побросать, уже охота посидеть. Посмотреть на фидерки. Соскучился прям по рыбалке. Прям сегодня прям охота покайфовать. Все, поехали. Распаковочка. Кстати, мешок, ребят, с песком, с веревкой. Это, скорее всего, груз от перетяги или от продольника. Вымыло сюда его, на берег. Возможно, даже наш с Илюхой. Одно время мы грузили очень сильно и не могли поднять потом. Потом стали немножко грузить наполовину. И последние рыбалки мы доставали. Мешки эти прятали и потом использовали повторно. В общем, это груз, ребята. Так. Тут у меня фидер. Клубничка, это от Карпомании. На опарике, как обычно, ребят, заехал. Были у нас в деревне опарыши. Не в деревне, в селе. В общем, тут надо немножко покататься, чтобы собраться на рыбалку. Остатки меласки. Это тоже туда пойдет. Здесь пшено. Это еще когда Костян вроде приезжал. Я замораживал. Здесь старая прикормка. Все, она уже готова, в принципе. Да, это база. Это была база, ребята. Кукурузу я не купил. Не было. Точнее, не было времени заехать. Так, ладно. Туда этого пшена, ребят. Наверное, бахнем клубнички, сдобрим, так скажем, свеженькой. Правильно? Деревенский микс, короче, получится. Вот так вот. Так, это все у нас пойдет в мусор. Клубника как запахло.
и мелаской. Мы это все сдобрим. Как раз тут на один раз. Опа. Сейчас посмотрим, что у нас в целом будет получаться. Интересно, там желтая база, пшено и клубника. Кукуруза тоже тут есть. Такая будет у нас сегодня прикормочка. О, моторчик идет. Так, ну надо увлажнять. По-любому. Ну, мне кажется, неплохая прикормка получится. Поехали второй, ребята. Тут 80 кормушка. Опа. Живую фракцию не добавляю. Мотыля летом у нас нету. В основном его не привозят. Вот хочу что-то с живой фракции еще помудрить. Купить вот эту кофемолку вот эту. Молоть кукурузу, молоть червя. Может там, я не знаю, сало добавлять. Кстати, Женек сейчас выезжал. Корешок у меня. На сало, говорит, вообще нифига. Я хотел тоже попробовать. Думал, если опарышей не будет, сало с чесночком сделаю, кусочки. На сало посижу. А Женек говорит, вообще на сало, говорит, что-то вообще отбой. Ну все, мелочь он, ребят. Немножко поклевывает уже. Сейчас покормим, посмотрим. Густерочка, ребята. Первая густерочка. Малюхонькая. А, даже заела, блин. Походу сразу же. Густерочка, ну да. С вечера. Крайний раз, когда выезжал, они прям одолели. И вот потом только ночью все подуспокоилось. Мелочь отошла, и уже поклевки уже такие уже интересные были. Правда, редко клювала, но сколько тут раз мы? 5 штучек вытащили. 900, 700, 500. Крупных не было. Но такие нормальные. Ох, там напиливают. Как будто избу строят. Кто-то спрашивал за бубенчики вот эти. Типа, зачем вешаешь, когда сидишь, все равно смотришь. Ну вот понятно, ребят, но это же не всегда я постоянно смотрю на эти вершинки. Бывает, что-то где-то там ковыряешься, куда-то к лодке отходишь там или что-то еще. Или вообще, когда в палатке что-то еще. Все равно помогает, ребят. Потому что, смотрите, видите, малейшие колебания уже все равно есть реакция, и ты уже, ну, как-то смотришь что-то еще. Но опять же, они не на фидере в самом, чтобы вот это постоянно вот этот звон. А когда вот они вот так, то как бы не мешает особо. То бишь достал спокойно, вымотал, забросил, поставил, то бишь все нормально. Ну а так они вот все равно вспомогательно они работают. Как-то, ну не знаю, я так привык. Так что я их вешаю. Вот видите, ребят, оп. Видите, малейший даже поддев все равно отбивает. Все равно слышно. Густерочка, густерочка. Очередная густерочка.
Даже не густерка, ребят, сорожка. А на котлетки, наверное, возьмем. Подсобрать мелочушку. Оп. Ну вот, ребят, что. В принципе, все нормально. Все по плану. Народ заезжает. Там сверху дорога проходит. Сейчас еще 2 машины заехало. 2 лодки спустилось. Короче. Народу море. Ну, вот так расположился. Как обычно, ничего лишнего. Кинул садочек сразу, подсак, столик. Взял палатку маленькую, не знаю, буду спать, не буду, посмотрим. Просто думаю, вот если ставить, ее надо ставить сейчас, потому что утром будет роса. И, блин, палатку поставишь, такой знаете, ребят, расслабон потом можно поймать и, ну, что-то лень станет и хоп, в палатку полезешь. А тут как бы сидишь все равно до талого. Ну, посмотрим. О, ребята приехали. Сюда подъехали, смотрят, занято и ниже спустились. Короче, ребят, посмотрим, что ночью будет. А так, сейчас пока кормить буду. Периодически плотва, вот, густерка. Нормально, в общем. Кстати, мухи, ребят, начали мухи летать, и они начали кусаться. Вроде еще не август, обычно в августе у нас. А тут вот такие мухи, и, блин, кусают ноги, охренеть. Все хотят кровушки попить, блин.
немножко, ребята, хотелось так ясность, что ли, внести. Сейчас на канале такой бунт жесткий, такие прям жесткие события происходят. Ну, я в плане имею в виду то, что новая лодка появилась на водомете. И прям там такой разнос. Прям так вообще. Не дали вообще сказать ни слова. Просто ни слова. Два ролика ни о чем. Просто забрали, просто попробовали, потому что, ну, это тест. Это не говорит о том, что этот комплект прям все вау и погнали. Это для меня очень-очень все новое. И как бы хотелось именно разбираться вместе с вами. Но я прям не знаю. Зацепили не только меня, зацепили там и семью мою, и там вообще и всю подноготную там. Ну, не дали сказать, грубо говоря, вообще как, почем. Я во втором ролике сказал, что будем разбираться, будем общаться и так далее. Ну, да ладно, ребят, в общем, лодку забрали. Ребята сегодня приезжали с компанией своим ходом, забрали лодочку, привезли мой прицеп, кто смотрел, потому что на прицеп мой она не залезла. Вот. Будут разбираться, будут облегчать, и в дальнейшем, не знаю, получится комплект этот, то, что он должен, как он должен быть, как он должен ходить. Не получится, одному богу известно. Лето не резиновое, уже середина июля, у нас тем более тут немножко все пораньше заканчивается. Понятно, что это не самый крайний север, но все же, возможно, этот проект еще будет у нас на канале. Будем дальше постигать, разбираться, пробовать и, не знаю, и улыбаться, так скажем. Тут просто там многие говорили, что это какие-то понты, другие говорили там, опять же, за момент денег. Но, опять же, ребят, это делалось не только как бы там в мое удовольствие, да, ну, смысл мне там кайфовать там в одно удовольствие, там, я не знаю, я это все-таки больше для канала старался я делать. Новый, новый контент, новые рыбалки, новые вылазки, новые заезды, новые экспедиции. Сейчас я прям немножко не то что под газ, так скажем, да, подутих, ну, блин, короче, поклевка, ребят. В общем, будет видно. Пока, ребят, этот проект замораживаем в плане того, то, что когда это все закончится, в плане того, имею в виду разгрузки, улучшение, облегчение этой лодки и так далее. Такие дела. Пока разговаривал, ребята, возможно, села густерка и зараза щучка походу бахнула, потому что такой подвис был непонятный. Как будто опять бахнула щучка. Какая-то рыбка, ребят. Ну, не могу понять. Да, держалась щука. Держалась щука. Сразу было видно. Вон, смотрите, ребят, видите? Опять без чешуи. Я даже ее немножко протащил. Блин, на точке стоит, зараза, не дает. А я что-то сегодня на удильнике не взял под щуку. Вон она, смотрите, ребят. Держала капитально, но не крупная, походу. О, видите, зубы. Блин, ну не знаю, подруга, наверное, не выживешь уже. Или налимом, или чайка.
Первый подлещик, что ли, ребят? Мгм. Первенький, ребят, небольшой. Такой уже пойдет. Разведка подошла, ребята. Разведочный прошел. Ну, так скажем, первый, который вот. Это первый подлещик. Ну, понятно, что мелкий. Ну, значит, разведка поперла. Значит, возможно, и поклюет. Время, ребята, без 10:08. Я думаю, просто приготовить на ужин будет. Потому что потом ночью заниматься неохота. Тем более уже потемнеет. Уже белые ночи не такие, они, конечно, белые. Уже все-таки фонарики нужны. Так что, мне кажется, сейчас быстренько сваргаем ужин себе. А потом, если что, только разогревай и пей чай, там, кушай, кайфуй. Я думаю, приветствуется, правильно, ребят? Так что погнали. В этом бауле, ребята, у меня кухня. Ну, у меня здесь котелок на 3 литра, сковородка, армейский котелок, поднос, куча специй, соль, сахар, чай, кофе. Короче, в этом гермомешке, ребят. Ну, бывает то, что я вот вожу и не использую, но всегда с собой беру, потому что, ну, мало ли что. По желанию, там, может, рыбку поймаешь, там, пожарить охота. Тут есть мука, есть манка. А так, сковородочка. Сковородочка, ребят, всегда приветствуется. Только вот единственное, хочу сейчас для похода взять большую, глубокую и керамическую. Вот. Понятно, это легкая. Но в той сковородке можно с большими бортами можно готовить сразу, ребят. Допустим, засыпал макароны сухие, их немножко обжарил, налил в воду или сделал зажарку там какую-то, там добавил там фарша, обжарку сделал, засыпал сверху макаронами или гречкой, залил немножко водой и в этом все затушил. Вот тебе, пожалуйста. Не знаю, ну, блин, у меня здесь она где-то мятина есть. Просто керамическая, скорее всего, она сломается. Ну, что-то такое мысли. Так. У меня, друзья, с собой есть макарошки. Макарошки. Вот такие. Блин, прикольная вещь, ребята. Где-то на Валберсе моя заказывала. Смотрите. Вот они. Вот так выглядят. Кстати, есть, знаете, звездочки, ребята. А вот есть такие макарошки. Если, допустим, довести до альдента, можно, в принципе, использовать как насадку на леща, мне кажется. Они готовятся вообще 3 секунды. А если на насадку, их просто можно залить кипятком, запарить. И они будут готовы под насадку. Чесночка добавить. Чего бы нет, да? Так, маслицо приветствуется. Я хотел отварить макароны. И вот в морозилке дома было. Такие вот сосиски, какие-то колбаски. Зеленецкие, это наша продукция. Рубленые в оболочке из мяса. В общем, курица, ребят. У нас зеленецкие, в принципе, вещи тоже неплохие. Еще заморожено, кстати. Я отдавал охованным. Так. Хлебушек присутствует. Бумажка. Вот хотел, ребят, показать, закинул.
Братулец мне посоветовал. Вот, ребят, смотрите, это в палатку, палаточная тема. То бишь 220, да, вот. А этот USB, ребята. Суешь пластинку туда. И, в общем, говорят, работает вообще классно. Но это надо в палатке тестировать. На воздухе, скорее всего, работать не будет. Вот. Короче, братуха мне посоветовал. Ну и пластинки, понятно. Короче, ВБ, ребята, решает сейчас все. Так, дощечка есть. Есть. Плиточка присутствует. Сегодня большую взял. Вот. Хотя, наверное, маленькая тоже с собой есть. Ну, возишь. И, ребят, смотри, что есть у меня. Грузинский. Эта братва ко мне приезжала отмечать одно событие. Привозила коньяк такой. Не знаю, вроде сказали, что хороший, но в запасах. А так вот, как обычно, ребят, в сумке вот эти кружки у меня валяются. Кофе я где-то брал. Есть кофе. Лимонадик. Короче, вот так. Говорю, не собирался нифига. Давайте будем жарить. А там поглядим. Что-то вроде есть. Кстати, какие-то баллоны, ребят, не доводятся. Вот сюда подкладываю. А какие-то доводятся. Вот отдавился, нормально все. Немножко, конечно, кончик. Блин, тут много. Так, если разобраться. Мне столько-то и не нужно. Ладно, уже все пожарим.
такой, ребята, у меня скромный ужин сегодня. По-грузински сегодня будем пробовать. Огурчик, колбаска, макароны не стал варить, лень. Ну и пожарил все, потому что что, разморозились. Так, мало ли кто в гости придет. Компания там собралась знатная. Еще лодка подошла. В общем, знакомые там ребята отдыхают. Возможно, у кого-то день рождения, может. Тишины не будет. До утра по-любому. Давайте, друзья, поднимем бокалы. За что будем? За лес, за воду, за природу, да, ребят? Нормально будет. Давайте, ваше здоровье. Пойдет. Душевненько, ребята. Красота. Так, что у нас, ребят? Без 10:09. Сейчас обильно покидаем. В течение получаса, минут 7 перерыв. Ну и будем ждать, ребята. Сейчас пока еще, в принципе, без фонарика. Но уже через часа полтора-два придется одеть. Так что погнали. Темная ночь. Роса пошла. Туманчик сейчас будет выходить. Ну и комарики должны сейчас тоже в гости прийти. Густерки вот эти пока поклевывают. Конечно, тоже неправильно. Садок надо ставить ближе, чтобы не вставать. Сейчас мелочь должна уже отойти. Как показали предыдущие рыбалки. Не только у меня. Но опять же, блин, вчера целый день дождь шел. Вода резко отстыла. Может, уже что-то и поменяется. Вот так вот. Такая звонкая поклевка была. Сорожка, наверное, скорее всего. А нет. Подлец, ребят. Подлец. Тихо. Не путай. Не большенькие. Пока меленькие идут. Опа. Ну. Живенького.
Раз. Блин, неудобно кидать, конечно, да. Есть маленько. Так, ребят, поклевочка такая нежданчиком. Сижу тут, скучаю, что-то разговорился сам с собой. Говорю, что-то бык-бык-бык, бык-бык-бык. Что у нас там? Кто у нас там? Угу. Не крупненький, да? Ладно, не будем пока подсак мочить. Так возьмем, заберем, думаю, не будет хулиганить. Ах ты, как хулиганить не будут, они все хулиганы, блин. Ну такой, грамм 450, ребят. Грамм 450. Ну, что ругаешься? Не ругайся. Пошел за фонариком, ребята. Второй, походу. Вот не крупный. Только пошел за фонариком, блин. Только перезабросил. Подошли. Такой же. Подошли, ребята. Бродяжки. Ну, чуть поменьше, грамм 400. Мотор, конечно, подшумел, ребят. Видно было, подошел подлещик. Блин. Подшумели они, конечно. Немножко. Ну ничего, думаю, подойдет заново. Раз. Что-то непонятно. Зацепил, не зацепил, что-то не могу понять. Ну да, не большенький.
Ну вот такой, ребят. Блин, какой-то продолговатый. Блин, ребята, это не подлещик нифига. Это нифига не подлещик. Смотрите. Видите? Не широкий нифига. И не густера. Это может быть синец или что-то такое. Какая-то разновидность. О, подлещик вот такой. Это какой-то интересная рыбка. Сейчас-ка мы его сейчас запилим. То ли синец, ребята, то ли там, знаете, там же сапа всякая разная разновидность идет. Вот не подлещик точно. Интересная какая-то рыбка. Интересная рыбка. Так клюнул как-то непонятно. Я думал сначала бахнул, а потом что-то дык-дык-дык. А сразу понял, что как бы, ну, не мелочь какая-то такая там. Так, ладно. Где нет, кто-то обсасывает. Стараюсь пучки хорошие ставить сразу. Менять, в общем. Опа. Ну, подошли, что ли? Вот я вам говорил, что вот бывает прозеваешь, когда вторым занимаешься. Вот уже подлещик. Давай сюда, братик, аккуратно. Воздуха хапни и спокойненько. Без кипиша, без лишних мандражей. Вот уже подлез, ребят. Самый настоящий. Широкий. Грамм 450. Да ё-моё. Что, под нос что ли кинул, ребят? Только перезабросил, пошел дома к столу. Штаны одену. А это вроде у ребят подсерьезнее будет. Ну да. О. Это посерьезнее немножко. Грамм 600, наверное, 700. Нет, 700 не будет.
550, 600. Вот пока она самый крупный сегодня. Красавчик. Он чисто в губу, ребят. Классика жанра. Видите, как сережку. А, сюда его. Блин, только перезаброс. И на тебе. Пожалуйста. Отлично. Наплакал, ребята. Еще одна поклевочка. Сразу причем. Да ё-моё, что вы там? Шпингалетики. Только перезабросил. Ну, не крупный, опять же. Дождался, ребята. О, хороший. Наконец-то, блин. Наконец-то, ребят, дождался. Поклевка вообще просто. Я не знаю. Провис просто шнур. Хорошая что-то вообще хорошая. Есть. Фу. Здесь, ребята. Вот это поклевка. Отлично. Хо-хо-хо. Охренеть. Двушка, ребята, больше. Просек. Неплохо. Отлично. Красавчик. Ну да, такой, ребят. Дождался все-таки его. Красавец.
Вот это лещик, так лещик. Желтенький. Обхватить даже не получается его. Слизенявчик. Ну, вот это лопатка, ребята. Класс. Ну вот, ребята, вот так выглядит победа. Время час, а ровно 45 минут после того, как я с вами вышел на связь. Вот вообще ничего, даже не подерга. А я что-то сижу все и так не переобуюсь. И тут вот эта поклевка, ребята, она прям, знаете, я сразу понял, что там хороший. Потому что раз, и вот кончик поднялся кверху, шнур провис. Я думал, может, бывает так щука хватает, когда живец какой-то висит, там бывают такие же моменты. Резко вперед, вместе с кормушкой, соответственно, и шнур провисает. Взял, ребята. Ну вот трофей. Это трофей этого сезона. Ну, я думаю, где-то 2, ребята. Может чуть больше. Не могу я никак побить свой рекорд. 3 года назад 2 555 на этом месте. Были у меня 2 300, 2 400, 2 530 были. А вот к трешке не могу никак подтянуться. Ну, не знаю. Трешку я не ловил, ребята. Ну, класс. Все. Четко. Кайф. Это прям хороший гусарчик. Слизнявый. Дядька там рыбачит, молодец. Я думал, в семье будет палатки спать. Молодец, сидит. Красавчик. Ну, тут надо выжидать. Вот видите, ребята, они ходят. Ну, блин. Какой спать? Пока не буду. 100%. Можно даже рюмочку, ребята, бахнуть. Тут замерз что-то. Да одеться надо. Ё-моё, что, пацан что ли, блядь? Сидишь тут в шортах. Туман такой в шортах сидит. Ну, тепло на улице, ребят, так-то. Ну, подзамерзать начал. Блин, не дает, ребят, закинуть. Представляете? Сходу поклевка.
Походу поклевка, блин, охренеть. Подошли, короче, ребята. Стаечка. Фидоралы, блин. Ё-моё. Фух. Я еще тут не перебросил. У меня уже этот звенит, блин. Я только тут перебрасывал, мне этот звенит, блин. Ё-моё, блин. Еще один, ребята. Уже расцветает так, порядка. Это не крупный. Вот такой. Не дают мне переодеться. Не, маленький. Ребята, короче, блин. Под лещиком море стоит, вообще море. Они облеску лупятся и задевают. Ну, блин, крупный. Крупный, не знаю, ребята. То ли мимо, то ли что, то ли... Блин, и на ту бьет, представляете, ребята? И на эту, и на ту, блин. Вот такой. Пойдет. Ну так, потихоньку мы его. Нормал. Котлеты точно будут. Звонкое утро, ребята, ничего не скажешь. Ну, школота, конечно, такие. Ну, скучать не дают. Даже одеться не дают. Не то, что тут. Но я после того леща думаю, блин, мало ли пара. Что-то еще. А так надубасил уже хорош, мне кажется, даже. На котлеты мы наловили. Плюс бонусок или на копчуху пойдет, или запечем его. Там просили у меня тоже такую вот рыбу, кстати. Надо будет угостить. Кстати, ребята, попробуйте как-нибудь запечь леща крупного, вот такого двушника, 2,5 в соли, в панцирной соли. Прикольно получается. Ну и самое, что интересно, вот ты его полностью покрываешь солью, а рыба не соленая. Она берет сколько ей нужно и все. Хотя вот так бывает, жаришь рыбу, да, там, сыпанул там где-то. Блин, ну пересол есть маленький пересол. А здесь покрываешь полностью в панцирь рыбу, соль, там, то бишь килограмм соли уходит.
как минимум. И рыба не соленая. Вот интересно. Кулинария, это тоже, ребята, штука такая. Познавать и познавать только, да, как говорится. Ну, блин, вообще классно. Классно. Классная ночка, в принципе. Время 1:30. Через полчаса будет светло. Ну, уже рассвет он уже, в принципе. Не дают одеться. Блин, ноги мерзнут. Так уже что-то подсводить начинают. Да ну нафиг, класс. Вообще. Когда клюет рыба, тогда душа поет. Что сами знаете. Понятно, рыба такая. Ну, я нашел в ней интерес. И в принципе, рыбу берем, не отпускаем. Ну, там, походу, надо будет отсортировать то, что я брал изначально на свободу. А вот таких среднячков возьмем. Нам хватит будет. Ну, вот опять стая подходила. И все, вот сейчас опять пауза. Бац. Нет такого, что вот прям как-то. Не знаю, там мужичок тоже сидит, у него бывают тоже звоночки такие. Ну, видно, что поклевки. Так что здесь периодичности, в принципе, по месту. Лещ стоит. Опять точка радует. В прошлом году здесь затишье было, позапрошлом году здесь тоже отрыв был. Ну, в принципе, это хорошо. Кайфово. Что-то догорело уже. Догорает уже моя свеча. Догорает. Нормально, доброе утро. Стоят ребятки, ждут. Кто-то зацепился еще. Щука, блин, ё-моё.
Я думал, лечь. Там щука, ребят. Сейчас откусит. Вот зубатая, а. Что ты съела? Кого ты съела? На кого-то позарилась, да? А, тут так красиво. За губежку. Ах, проказница. Ты мне рвешь, да? Все, что там стоит. Пока в садок тебе, подруга. Или что, отойдешь? Не будешь больше хулиганить? Смотри, больше не хулигань. Поводки мне не режь. Ух ты, как шумишь-то. Ты что так шумишь-то? Чего так шумишь? Котлеты. Опа. Котлетки. Окунек, блин. А я думаю, что за поклевки такие. Кушок, ребята. Ну ты, брат, даешь. Показываю, ребята, фокус. Когда кормушка ударяется в воду, как раз много стоит пелагического малька, и малек бьет вот эту прикормку в россыпь. Сейчас смотрите, ребят. Забрасываем кормушку, и чайки
ждут этого момента и пользуются этим моментом. Вот она летает. Видишь, смотрите, у нас тут совместная рыбалка. Так, чайка готова? Я готов. Огонь. Смотрите, пошла кормушка в воду. Чайка, раз. Мимо. Смотрите, какая умная. Два. Вроде есть. Вот так и жили. Спали в розге-то, дети были. Будем, наверное, завязывать, ребята. Солнышко поднялось. Жарит. Да, в этом году, наверное, даже, я бы сказал, лето. Неплохое лето. Погодка стоит, радует. Будем, наверное, заканчивать, ребята, этой густеркой, которая она насела, которая уже должна сесть. Ну нет, сорожки с утра вышли поклевать. Опа, небольшая. Техасская резня, ребята. Бензопилой проснулись парни. Хренотень, ребята. Заказал на Валбересе. Что-то у мужиков подсмотрел. Уже кнопка барахлит. Хренятина. Вон, видите. Как воронкой заливали, так и будем заливать. Лови. Теперь их развалили мне тут ведро. Развалили мне ведро. Вот она, ребят, попалась. Не знаю, белоглазка. Что это такое? Ну, котлетки будут. Вот такой есть. Вот такой есть. Ё-моё.
Ну, у нас бонус, ребятки. Красавчик. Два килограмма 20 грамм, ребят. Душечка. Приятная рыбка. Красавица. Ну, вот это уже лещ. Ну, вот такая, ребята, рыбалочка получилась. Да, поклевал, но не крупный, конечно. Ну, вот как раз, блин, задача была разморозка, половить мелочи, и, в общем, так и получилось. Ну, поймали леща, ребята, бонус. Это самый крупный сезона пока. 2,20. В принципе, неплохо. Мне понравилось. А так, в целом, ребята, давайте всем удачи. Кто не с нами, тот под нами. Все знаете сами. Добра, мира, здоровья, ребята. Ну, увидимся на рыбалочке. А я 20-очку попылил потихоньку до дома. Аккуратненько. Вода упала. Меляки, коряги. В общем, надо опять искать пути выхода. Все, поехали, ребята.